ребят, с вами Ярик Супер 24, и сегодня мы будем снимать, как мы гуляем и паркур. Сегодня со мной мой друг Тима. И вон там мой брат Дима идет. Мы, смотрите, мы где? Вот. Мы для хорошего звука купили петлички беспроводные. Мы вот на такой большой... Нифига себе на большой, я на большой. Ну да. Вон там. Такой огромные штуки. И мы будем, наверное, сальтухи делать. Какие сальтухи, ты больной? О, перчаточки. Что, начинаем? Короче, прыгает Тима. А, вот так. Не, я сейчас спущусь. Это вообще почти ничего. Фух. Че ты туда прыгаешь, на туда прыгаешь? Да нет, я туда. Вы подписались? Если не подписались, то подпишитесь, поставьте лайк и поставьте колокольчик на подписку. Дубль миллиард. Ну что, Ждем, начинаем? когда Ярик спрыгнет. Я уже спрыгнул, но как вы думаете? Короче, идем в следующее место, а сейчас мы пойдем на наши старые базы, где мы свои базы делали. Где у нас, короче, были базы? Ну, одна база, ее снесли, так что А вторую же будем на другие ходить. Дима, давай догоняй. Мы уже близко. Вон, видите, вон тот дом. За ним, вон там между деревьев есть одна такая бомбовая база. заходить в нее нам прошлого раза уже. Я бы... Мы когда-то ее решили разгромить, но нас потом Я не пойду. спалили, короче. Мама. Главное не упасть. Ой, а тут что произошло вообще? Это база уже все. Ее уже либо они разгромили, либо кто-то разгромил. Короче, раньше она вообще имбовая была. Сейчас ее почти нет уже. Потому что мы там все разломали. Потому что мы тут все разломили. Короче, вот мы дошли до базы. Раньше она была нормальная база, но потом эти пацаны, на чью базу мы пришли, которые там были, они ее сожгли. И вот там, потому что было много какого-то материала, который легко жгется, и они его сожгли. И все, и тут был пожар. Сюда приезжала пожарная машина. О, блин, сейчас это вообще фигово. кстати, лотик. Ну что, Поехали? залазим. Вот, короче, тут было много вот этого материала. Пеноплекс вроде называется. Это эти пацаны. Тут вообще страшно ходить. И они решили сжечь. Тут все. Теперь тут вообще все плохо выглядит. Тут была скамеечка раньше. Короче, мы идем дальше. Все.
Идем. Больше у нас баз нету. Ай, будем просто гулять. А! Я провалился. Какой тут слой. А! Давай, Дима. Не умирай. Пацаны, мы, кажется, зашли. Оба. Ура. Мы зашли за территорию. Ой. Вот сюда можно попасть. Давайте вот тут будем прыгать. Круто. Всякое что. Ну, смотри, там вода стоит. И бассейн. Колта чья-то база. Не знаю, туда нельзя забрать. Никак. Можно. Перелезть только, она Да. громко будет хлопать. А? Она громко будет хлопать. А здесь устав. Дима. Дима, не надо, ты еще упадешь. Так, сюда вообще нельзя, так что пошли. Погнали, мы вообще на территорию зашли. Чужую. Может быть, кто-нибудь не понимал. Там у меня в обложке моего аккаунта есть канала, точнее. Там есть такие цифры и непонятные моменты. На столько подписчиков, какое там число написано, я буду делать это, что нарисовано. А в 1000 я буду в каждом видео говорить по одной букве. Первая буква В. Там 2 слова. Так что давайте. Ой-ой-ой. Ой-ой. Давайте побежим. Они за нами бегут. Кто не понял, там собаки. 3 собаки. О, они там. Валим. Они идут. Они бегут. Стремно. Ладно, выключаем. Ура, мы Всю оторвались. катушку вырубили. Какой, если бы не ты, я там собаку увидел. Ой, собаки. Мы со всей скорости гнали. Ну ладно, пойдемте. Короче, сейчас мы идем по пути к речке. А точнее, Пойдем на пещеру. горы. Пещеру. Поехали. Смотрите, птички. Короче, вот мы тут уже стоим. Вот гора. Мы чуть-чуть поднялись. Ну, точнее, не поднялись еще, а поднимаемся. Ну, пойдем. Там еще пещера есть. Я в нее первый раз пойду.
Фух, кайф. Я пошел. Я Саша. Ну да, я тоже. Мы почти добрались. Ау, ветер сильный. Смотрите, как близко самолет. Хоть какая-то. Тут никого нет, надеюсь. Давай костер устроим. А что ржешь? У нас тут пещера сейчас. Все, мы добрались. Вот мы в пещерке сидим. Ну, она маленькая. Как смешно. Но все равно. Что вы ожидали от Трохина? О, это так страшно было. Но и страшно. Фух. Тима, давай зажигалку, будем костер разжигать. Все сюда, что мы собрали. Всю траву, чтобы поджечь все. Сейчас будем. Так. Сейчас. Блин. Сейчас. Давай я тебе ее отдал свою зажигу. Да, все. Че мы зажигу берешь? Уже, я знаю. Пока это на моем канале самое масштабное видео. Вау! Ой, жаль, что у нас ничего поесть нету. Сейчас бы поджарили. Ага. Ладно, О, греемся. Ой, тепло. Вай, бомба. Извините, просто решил по приколу сказать. Зачем? Соль. Давай, дай-ка я. Вот тут надо еще. Она сама живет. Ой, сейчас бы шашлычка тут пожарить. Ой, я камни жарю. Вай, каминчик. Сжигай. На, давай ты. Да, лучше получается твоя жира. Ты поджидай. Теперь наша база. О, реально, вот тут базу сделаем. Правда? Ну и короче, с вами был Ярик Супер 24. И мы завершаем видео. Думаю, вам понравился видос. Давайте все попрощаемся на счет 3. Раз, два, Всем три. пока! Всем пока!